В первую хотелось бы сказать спасибо болельщикам за то, что хорошо нас поддержали. Второе, хотелось поблагодарить соперника за хорошую игру, за их самоотдачу. По поводу игры могу сказать, что мы с самого начала контролировали ход поединка. Бывали моменты, когда мы немножко сбились, когда соперник начал играть еще жестко, можно сказать, даже грязно. Вот, но потом у нас все-таки удалось справиться со своими эмоциями вот, и довести дело до конца. Таня, до игры. Освоился ли ты уже в будивельнике? Насколько это уже часть коллектива механизма? Ну, я думаю, еще не полностью, потому что еще есть много нюансов. я много ребят знаю, до этого мы с многими ребятами играли. Мне не угодно, встречали сборы. Мне не, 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 первый год я работаю с тренером. Вот, поэтому ну, еще не полностью, но он ну, освоился. Спасибо.